Смотрите на эту красоту. Тунце. Самое главное, это как раз не пересушить мясо. Поэтому пережаривать ни в коем случае нельзя, потому что это будет просто несъедобный кусок, это будет невкусная еда. Было такое, что приходили гости и заказывали полную прожарку. Мы их отговаривали, но они все равно стояли на своем. Кого-то нам удалось переучить, скажем так, перевоспитать. Кого-то пока что нет, но я надеюсь, что это видео поможет все-таки сделать это. Для этого нам нужно будет отрезать кусок, сковорода, масло, соль, перец. Больше ничего. Отрезаем кусок. Но ну, смотрите, я рекомендую хотя бы 2 сантиметра. Мы отрежем, наверное, даже 2,5 см. Но в целом, если это хотя бы 2-2,5 сантиметра, то жарим где-то по 40 секунд с каждой стороны. Нам не нужна прожарка даже медиум. Нам достаточно прожарки рейр. Я отрежу более жирную часть, чтобы у нас остался такой красивый стейк. Мы его разрежем пополам. Режем так, потому что здесь и здесь более жирное, здесь постное, постное. Так не режем. Так, мы разогреваем сковороду. Разогреваем хорошо, потому что нам нужно пожарить рыбу очень быстро, качественно, и чтобы она не успела проготовиться внутри. Жарим с одной стороны, переворачиваем, жарим с другой стороны, снимаем. Нет такого, что мы жарим с одной, переворачиваем, потом снова переворачиваем, потом снова переворачиваем. Везде достаточно по одному разу. Все должно происходить быстро. Налили масло. Положили рыбу. Засекаем 40 секунд примерно. Немного солим. С тунцом по соли нужно быть аккуратным, потому что само мясо у рыбы может быть соленое само по себе. Переворачиваем. Обратите внимание на корочку. У нас хорошая, насыщенная корочка. Снова минуту. Ну и все. Наш стейк готов. Смотрите, какая ровная, красивая прожарка. К тунцу хорошо, в принципе, делать какую-то подушку. Это может быть какая-то зеленого микса зелени или шпинатная, просто пр протушенная слегка. Какая-то такая насыщенная, хорошая зеленая база. И по соусу либо какие-то фруктовые, цитрусовые, апельсиновые, допустим, лимонный соус. Или какие-то соусы прозрачные на соевом соусе, с луком, с топленным сливочным маслом жареным, что-то такое. Изначально рекомендую просто соль, перец и сок лимона. Это будет лучше всего. Давайте немного подсолим внутри, добавим немного перца, добавим немного лимона. Пробуем. Я даже резать считать, не буду. Да. Здесь вкус рыбы просто горит сам за себя. Я даже не уверен, что нужен какой-то соус. Картошка, шпинат, лимон – идеально. Он сам по себе невероятен, да. Друзья, приятного аппетита, пользуйтесь.